звонок. Начинается урок. Мы за партой дружно сели, друг на друга посмотрели. Мы веселый дружный класс. Все получится у нас! Молодцы, ребята. Я думаю, что у нас сегодня прекрасное настроение, погода отличная, и я думаю, с таким же настроением мы проведем сегодняшний урок. Потому что наша работа сегодня будет 100% сходиться. Правда? Да. Молодцы. Итак, посмотрите, что у меня в руках. Я уже с вами целый перерыв об этом говорила, поэтому ничем вас не удивлю, наверное. Солнце и месяц. Хорошо. Луна, как вы говорите, или месяц, и солнце. Ну и почему это я вдруг решила все-таки это взять с собой сегодня? Луна у меня отвалился луч. Ну ничего страшного. Да. Как вы думаете? Солнце. Да, у солнца отвалился. Почему я принесла вдруг это, ребята? Как вы думаете? Даша, пожалуйста. Потому что мы говорим о Солнечной системе нашей. Так, хорошо. То есть, да, Мы правильно. говорим и о Солнце, и о Луне. Хорошо, молодцы. То есть это темы наших ваших прошлых занятий, да, ребята? Да. Ну, я уже выяснила, что вы все знаете про Луну. Да? У меня даже вопросов к вам абсолютно никаких нету. Замечательно. Скажите, пожалуйста, ребята, что вы много всего знаете, и я сейчас вам предложу задание, которое вы попробуете каждый сделать для себя, каждый индивидуально. Задание наше называется «Собери осколки». Перед вами на листочках лежит вот такой вот листочек лежит. Положите его, пожалуйста, перед собой. Возьмите в руки ручку. Я сейчас вам скажу, что нужно сделать. Я даже не повторяю с вами, что вы знаете про Луну и про Солнце. Я уже в этом убедилась. Поэтому мы сразу же выполним это задание. Посмотрите, на листочке у нас слова и фразы написаны как будто бы в два столбика, да, ребята? Давайте с вами соединим начало одной фразы из одного столбика с фразой из другого столбика, да? Но так, чтобы получилось верное предложение, да? То есть соберем из осколков целую фразу. Давайте попробуем это сделать. Читайте внимательно, не торопитесь, и каждый думает про себя. Если кому-то непонятно, спрашивайте, ребята, я все вам объясню. Все понятно? Да, стрелочками, ребята, берем ручку и стрелочкой ведем от одного слова к другому. Понятно? Да, хорошо, читайте внимательно. Уже есть у нас детки, которые сделали. Хорошо. Непонятно? Ребята, не торопитесь, читайте вдумчиво. Сейчас. Все поняли задание. Так, молодцы. Работаем. Так, вот у нас еще появились ребят, ну как? Сложное задание? Хорошо. Нет, конечно, совсем не сложное, потому что мы столько много знаем с вами, правда? Нам это очень легко выполнить все. Ребят, поднимите хорошо ручки, чтобы я видела. Можно, конечно. Да, опустите ручки. Я еще хочу посмотреть, кто не сделал задание. Кто не сделал задание, ребят? Есть такие? Есть кто не сделал?
Все, молодцы. Ну что, давайте проверим, что у нас получилось. Давайте проверим. Давайте. Все-таки же интересно. И себя оценим, какие мы с вами умные. Все ли мы с вами знаем? Так, ребята, внимание на слайдик. Наше задание, я вам сказала, называется «Совы и осколка». Итак, давайте с вами по одному предложению прочитаем, что у нас должно получиться. Итак, кто первый прочитает? Парень, пожалуйста. Солнце – это огромный полыхающий шар. Итак, поднимаем руки у кого-то. Замечательно. Следующее предложение. Ирина читает. Ирина, пожалуйста. Солнце это? Солнце – это Ближайшее? ближайшая к Земле звезда. Молодчина. А вообще-то правильно, ребята? Может быть, я не права? Да. Поднимаем руки. Так, хорошо. Третье предложение. Даша. Луна – это спутник Земли. Поднимаем руки, если согласны. Молодцы, я согласна тоже. Так, следующее предложение. Пожалуйста, Семен. Луна движется вокруг Земли. Поднимаем руки, если согласны. Отлично. И последнее задание, ребята. Так, пожалуйста. Скопление звезд на небе созвездия. Ребят, согласны? Да. Согласны. Вы какие вы все молодцы. Приятно с вами работать. А теперь, раз мы с вами такие замечательные, давайте себя оценим. У вас на листочках есть такие смайлики. Если у нас все с вами получилось, мы выполнили задание без ошибок, мы с вами цветным, любым карандашом раскрасим какой смайлик? С улыбкой, да? Если у нас есть какие-то неточности, да, и мы допустили какую-то ошибку, мы раскрасим смайлик, который посредине. Но я думаю, третий, наверное, никто не раскрасит, потому что у нас, по-моему, у всех все получилось, да, дети? Хорошо, раскрашиваем. И посмотрели на меня. Любым цветным. Какой ваш самый любимый цвет, таким и раскрасим. Я посмотрю, какие мы смайлики выбрали. Молодцы. Ух ты! Покажите мне. Вот у меня. Вот. Молодцы. Умницы, ребята. Все, отложили. Давайте пойдем дальше с вами. Давайте. Итак, скажите, пожалуйста, вы любите тайны? Да. Конечно же, все любят тайны, правда? Да. Конечно, всякие загадки, тайны. Сегодня мы с вами будем говорить о тайнах нашей природы. А что это за тайны? Мы сейчас с вами узнаем. Для этого я предлагаю вам кое-что послушать. Будьте, пожалуйста, внимательны, хорошо? А потом то, что вы услышали, вы мне попробуйте сказать. Да? Послушайте. Если у кого уже появились мысли, Как кто-то идет. как кто-то идет, интересно. Или, так, Глеб, ты услышал дождь, да? Ты что услышала? Осенью дождь идет. Метеориты падают, да? Как машины едут. Как машины едут. Семен, что ты услышал? Как мотоциклы. Как мотоциклы. Все разные звуки услышали, да, ребята? Как рубят лес. Как рубят лес. Вот это да, Кристина. Ребята, да вы просто удивительные фантазеры. На самом деле, ребята, это был шум дождя. Да, вот если прислушаться, да? Ваше мнение тоже интересное. Может быть, такой гудят машины. Конечно же, тоже, правда? Очень похоже на шум дождя. А давайте еще послушаем. Следующий. Ты сразу все догадались, да? Слушайте, чтобы правильно сказать, да? Это ветер, Глеб сразу сказал. Ветер, да, я с вами согласна. Здесь вы уже не ошиблись. Молодцы. А почему вы так решили, ребят, что это ветер? Какой-то звук слышен. Какой звук? Ну вот какой? Какой? Скрип деревьев. А еще что за звук? Да, то есть вот этот звук уже больше похож на ветер, да? Еще если с первым мы сомневались, да, а уже второй звук, так это точно. Хорошо, ребят, ну,
А к чему это все было? Как вы думаете? Почему я вам решила вот эти звуки предложить? Как вы думаете? Наверное, я хочу вам что-то рассказать. Как вы думаете, к чему это все? Пожалуйста. Это наша тема. Конечно, мы сегодня будем говорить о чем, Полин? Давай. О дожде и ветре. Абсолютно верно. Мы будем говорить о дожде и ветре. Абсолютно верно. А теперь, ребят, чтобы прям полностью нам сформулировать нашу тему, давайте вспомним, как называется наш раздел такой большой, который вы начали изучать. Что там за два вопросительных слова? Виолетта, пожалуйста. Почему и когда? Да, абсолютно верно. Почему и когда, да? Зачем? Ой, извините, и зачем? Правильно, молодец. Ребята, а теперь давайте возьмем слово «почему» и добавим это слово к нашему ветру и к нашему дождю. И давайте придумаем такое предложение вопросительное и будем отвечать на него сегодня на уроке. Ну-ка, давайте, кто догадается? Ева. Почему дует ветер? Почему дует ветер? Молодец, у тебя интересное начало. И А Иван. почему идет дождь и дует ветер? Молодцы. Вот видите, как вы прямо мне слово в слово сформулировали то, что я хотела вам сегодня предложить. Ребята, тема нашего урока – почему идет дождь, да, и... Простите, все правильно, ребята. Сделала. И дует ветер. Ребят, посмотрите, я не зря разными цветами выделила нашу тему урока, как бы разделила ее на две части, да, ребята? Да. Значит, сначала мы, наверное, будем, как вы думаете, какие задачи решать? Почему идет дождь? Да. Кроме, И дует а потом ветер. постепенно, Дует ветер. почему дует ветер, отвечать. Абсолютно верно. Какие учебные задачи мы с вами будем решать, как вы думаете? Ну, наверное, мы будем не только говорить почему. Про что мы можем еще сегодня поговорить? Зачем? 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 Зачем нам, Ветер. зачем нам ветер, да? Зачем нам дождь, да, ребята? То есть, какую роль он для нас выполняет, для нашей жизни человека? А еще, подумайте, ну, дождь, наверное, бывает разный с ветром, да? Да. Да, бывает разный. Почему дождь мелкий? То есть, да, почему он мелкий, почему он крупный, да? Об этом будем говорить. Ребята, вы все задачи сформулировали верно. Почему дождь сильный? Почему ветер сильный? Да, абсолютно верно. Посмотрите, мы узнаем, какой ветер у нас бывает, какой у нас бывает дождь. Правильно, ребята? Почему у нас идет дождь, почему идет ветер. А также узнаем, а зачем нам дождь? А зачем нам ветер? Вообще, какую они пользу нам приносят, да? Вот такие задачки мы с вами поставим и будем решать. Ну что, начнем? Начнем, наконец-то. Итак, ребята, я хочу, чтобы мне Даша, которая очень хорошо умеет читать, прочитала стихотворение про дождик. Кто мне прочитает? Дождик, дождик, что ты льешь? Льешь и дни, и ночи. Ждали мы тебя, ну все ж, надоел ты очень. В гнездах птенчики пищат, плачут окна стекла. Невозможно выйти в сад, вся земля промокла. Даже речка в берега стала не вмещаться, по оврагам и лугам стала разливаться. Вот такое стихотворение. Ну и как оно вам, ребята, настроение какое после этого стихотворения? Грустно, правда? А почему грустно? Чего это мы будем грустить? Что там такого грустного в этом стихотворении? Ева, пожалуйста. Что? Да, дождь идет. Кому это хочется в дождь гулять, правда? Все сыро, мокро, правда? Согласны со мной? Ну хорошо, я с вами согласна, что стихотворение вызывает грустное настроение. Скажите мне, пожалуйста, а бывает ли у нас такой дождик, от которого нам с вами, ну, может быть, весело? Да. Бывает, да. Дождь. Грибной дождь бывает. А почему ты веселишься, когда идет грибной дождь? Он маленький, и под ним можно гулять. Да, он теплый. Согласна, Ирина? Да, ты хотела добавить? А еще, что ты скажешь? А еще он короткий. А он еще короткий, теплый. В какое время года идет грибной дождь, ребята? Лев, в какое время года? Летом. Вот видите, вы все знаете. Конечно же, дожди бывают разные, да? А еще осенью, ребята, бывает такой дождик, после которого растут грибы. Я думаю, у ваших родителей точно поднимаются настроение, правда? Когда нужно за грибами после дождя идти. Хорошо, замечательно. Ну что ж, ребята, а сейчас у меня к вам такой вопрос. А почему идет дождь? Мы пока еще ничего не знаем, но основываясь на то, что мы знаем с вами, да? А почему это он идет? Даш, мы тебя сегодня спрашивали, давай Полину спросим, ладно? Полина, хочу тебя.
маленькие капельки собираются в облаке, и облако становится тяжелым. Ты прямо, я не знаю, она энциклопедию читала, да, Полина? Молодец! Ну, а может, кто-то по-другому считает? Даш, ты согласна? Да. Ты согласна? Тоже энциклопедию читала. Кристина? Чтобы растения росли. Так, чтобы росли растения, нужен дождь. Хорошо. А еще у кого-то мнение есть? Почему это вдруг дождь идет? Ирина, пожалуйста. То есть может перелить воду растений. Перелить воду растений? Так, высушить, наверное. Ой, нет, намочить, наверное, растения может, правда? Да, ребят, вы очень такие, мне очень нравится с вами работать, вы молодцы. Прямо вы столько много всего знаете, на любой мой вопрос вы просто отвечаете с первого раза. Ну, я хочу вам кое-что показать. Все-таки, чтобы ответить на вопрос, почему идет дождь, я вот принесла такой предмет, который называется... Фен. Да, молодцы, все знают, что это такое. Давайте проведем маленький опыт. Так, смотрите. Давайте набрызгаем на доску. Так, мы набрызгаем. Ну, я надеюсь, вам будет видно. Пятнышко такое видно? Да. Видно. И второе пятнышко рядом. Давайте посмотрим, какое из пятнышек будет быстрее сохнуть. Одно будет само по себе сохнуть, давайте вот это, а вот это я при помощи фена. Вообще, что феном делают? Сушат волосы. А мы будем сушить с вами нашу лужу на доске, да? Послушаем и посмотрим, что у нас получилось. Вот так мы сушим, ладно? Ничего страшного, приклеим назад. Так, ребятки, давайте сюда покладем, да? А я сушу, мне же надо выполнить свою задачу. Итак, наблюдайте, что происходит. Для нас это важно. Ну-ка, что произошло? Она испарилась. Да, что-то более понятно. А то так я не могу понять, кто что говорит. Да? Ирина, давай. Она испарилась. Вода испарилась. Почему? Она испарилась, Олеся? Она высохла. Она высохла, да? Ведь когда мы сушим, мы использовали теплый воздух. Что тепло, да? И посмотрите, что с этой лужей нашей на доске. еще не высохла. Она, наверное, еще Она очень чуть-чуть долго будет высыхает. сохнуть, правда? Хорошо. Вот мы с вами в классе, у нас получилось так, что мы сумели высушить наше пятнышко, да, на доске при помощи теплого воздуха, да? Скажите, ну а в природе, как вы думаете, что может нагревать воду в природе? В природе, да? Что нам нужно для того, чтобы что-то высохло, лужа высохла? Что нам нужно? Так, кто бы если бы не спрашивала, Маша? Нужно? Согласна, Маша? Солнце. Молодец, Маша. Смелее, не волнуйся. Да, ребята, нужно солнце. Без солнца никак. Правда? Да, почему оно нужно? У вас уже мысли есть у всех, все вы знаете. Непонятно, зачем я пришла на урок, да? Чтобы нагревалась. Абсолютно верно. Когда солнышко, ребята, нагревает воду, да, а у нас на поверхности Земли находится очень много водоемов. Согласны со мной? Посмотрите, пожалуйста, на слайд, я вам кое-что расскажу. Посмотрите. Много у нас на поверхности Земли, повторюсь, водоемов, рек, прудов, озер. И когда солнце светит, все это нагревается, и с поверхности воды что испаряется? Пар, да? Пар испаряется и поднимается куда? Вверх. Абсолютно верно. А пар у нас тепленький. Он соприкасается с холодным воздухом и превращается в маленькие капельки, ребята, которые образуют облако. А из облака что у нас образуется, когда капельки становятся больше, больше и больше? Но прежде чем дождь образовался, нужно что еще? Тучи. Тучи, конечно. Ведь у нас из туч идет дождь, да? И вот уже из тучи, вот эти огромные капли, которые уже не могут держаться в тучке, да, ребята? Они падают куда? На землю. На землю, естественно. Куда же еще, да? Замечательно, ребят. А теперь давайте попробуем с вами понаблюдать, как же у нас работает тучка. Для этого мы еще раз с вами сделаем небольшой опыт. Смотрите, что у нас с вами есть. У вас есть тарелочки. Все видите? Да. С водой, абсолютно верно. Итак,
Есть у каждого ватные диски. Посмотрите с одной и с другой стороны. Ребят, ну как вы думаете, ватный диск у нас будет чем в нашем опыте? Молодцы, будет облаком. Ну что ж, давайте приступим к нашему опыту. Наше облачко, ребята, опускаем в водичку, опускаем. Да, отпускайте, каждый. Опускайте и не трогайте. Пускай наше облачко напитается водичкой. Сейчас на... Да, целиком опускайте. Так. Хорошо. Все опустили? Смотрим. Облако наше напитается водичкой, как настоящая туча, да? Да, она бухнет, станет большой, синей, ну, как в природе. А теперь смотрите, из тучки должен пойти дождик. Берем двумя пальчиками аккуратно, потом вытрите салфеточками руки, ребята, у нас лежат. Ну-ка, давайте. Вот просто и вот так подержите, посмотрите, нет, двумя пальчиками смотрите, что происходит у нас. Что получилось, Даша? Идет дождик, у всех пошел дождик? Точно у всех? Крупные капельки пошли, да? Вот наша тучка расплакалась. Все, опустили, ребята, все, наша тучка полила дождиком, и мы опускаем нашу тучку опять в воду. Теперь берем в руки салфетки, ребят, вытираем ручки, чтобы мы дальше могли хорошо работать с вами. Так, скажите, пожалуйста. Посмотрите на меня все. Я вам кое-что рассказала о том, как у нас появляется дождик и почему он появляется. Мы сделали с вами опыт, и я думаю, теперь вы мне можете сказать и ответить на вопрос, почему в природе появляется дождь, почему идет дождь. Так, вот у меня Полина и Даша почему-то поднимают руки, а остальные? Ну-ка, давай, Семена. Потому что ночью собираются капли и идет дождь. Да, но прежде чем собраться хапнем туда, первое, самое главное, что необходимо для всего этого? С чего начало берет? Нет, начинается, ребята, солнышко, которое нагревает воду для того, чтобы этот пар поднялся вверх. Согласны со мной? А потом уже пар превращается в облако, облако превращается во что? В тучу, и из тучи идет дождь. Все запомнили? Ответили мы на вопрос, почему идет дождь? Да. Ну, сейчас посмотрим, как вы ответили. Ребята, у вас сейчас мы поработаем с вами в группах. Поэтому, когда будете работать, ребята, в группах, не забывайте уважать друг друга, да? Прислушиваться к мнению, не ссориться, да? И дружно работать. Переверните, пожалуйста, зеленый листок, который лежит у вас на столе. Возьмите в руки ручку. Возьмите в руки ручку. Так. И посмотрите, я вам расскажу, что нам нужно с вами сделать. Вы готовы меня слушать, ребята? Да. С вами 6 предложений. Эти предложения нам нужно с вами распределить по порядку от 1 до 6 предложения. То есть, что сначала происходит в природе, чтобы появился дождь, что потом и так до последнего. То есть, как бы по ступенечкам разбить эти предложения. Понятно? Да. А начинается все с чего? Солнышко. Приступаем. И рядом с каждым предложением, ребята, пишем 1, там, 2. В правильном порядке. Понятно? Все они в разброс. Работаем. Всем все понятно, ребят? Кому непонятно, поднимайте руки, я все поясню. Сложное задание, да, ребята, наверное?
Молодцы, у вас все хорошо. Молодцы. Ух, какая у нас пара замечательная. Внимательно посмотрите. Все начинается. Ребята, вот итак, ребятки у нас уже справились. Сейчас будем проверять. Еще вам одну минутку, да? Я вам сделала подсказочку, ребят, что все начинается с солнышка. Значит, первое предложение, которое вы должны поставить под цифрой 1, какое? Давайте озвучим его. Умницы, молодцы. Остальное сами. Так, раз, два, две пары готовы. Так, вот, замечательно. Так. Молодцы, я вижу, что почти все закончили. Ждем вас. Сделали? Поднимайте ручки, ребят, покажите, что ваша пара выполнила задание. Девчонки, сделали? Молодцы. Проверяем. Так, вы справились, да? А я потом скажу. Все, всему свое время, да? Итак, посмотрели на меня, ребята. Глазки на меня, опустили руки. Итак, проверяем? Проверяем. Итак, ну первое предложение мы все вместе с вами выполнили. И первое предложение: солнце – это источник тепла на земле, да? Вот мы говорили о том, что при помощи солнца, да, у нас происходит, нагревается наша поверхность земли. Второе предложение. Так, пожалуйста, Маша. У кого так? Поднимите руки. Под действием солнца с поверхности земли испаряется вода. Молодцы, ребята, умнички. Третье задание. Третий вопрос. Пожалуйста. Так, третье. Так, вода превращается в пар. Третье. Так, у всех так? Да. Хорошо, давайте проверим. Так, четвертое. Четвертое. Пожалуйста. Поднимающийся в небо пар Превращается в капельки воды. Поднимаем ручки, показываем, что мы согласны. И я согласна. Пятое. Молодцы, опустили руки. Так, кто у меня сегодня не читал? Кристин, читай пятое. А вот пятое. Капельки воды Собирается в облака, а затем в тучи. у кого так? Молодцы, ребята. И последнее осталось то, что осталось. Ева. Из тучки идет дождь. Умницы, ребята. Оцените свою работу. Вместе посовещались, потому что вы вдвоем выполняли эту работу. Подумайте, чем вы будете разукрашивать. Как только ребята разукрасили, все, глазки на меня. Ребят, ну достаточно. Отложили в сторону работу. Ну что ж, подустали мы немножко, да? Подустали. Посмотрите на меня. Давайте встанем с вами и побудем дождиком, да? У нас в классе стало душно. Давайте сделаем прохладу немножко в нашем классе, да? Итак, ребятки дорисовывают, а потом присоединяются к нам. Да, Ваня? Да. Кто там еще присоединится к нам? Да. Так,
начинаем. Давайте ребята, покажем, как идет маленький дождь. Так, значит, один пальчик прикладываем к ладошке и стучим тихо-тихо-тихо. Маленький дождик, он еле слышен, да? Он и не видит, нас и намочит. Второй пальчик добавляем. Уже что-то там пошло, да? Третий добавляем. Четвертый добавляем. Ну а теперь давайте уже ладошку. Наверное, пошел какой-то сильный дождь. Раз пошел, да? А это на что похоже? И дождь прекратился. Садитесь. Как все рыба. На какой дождь похож, ребята? На дневной похож? А когда сильно хлопают по лужам вот эти капли? На ливень, я с тобой согласна. Итак, ребята, посмотрите, пожалуйста, как выглядит ливень. Вот, посмотрите. Здесь вам видно, да? Ребят, существует очень много разных дождей. Я вам сейчас немножечко расскажу об этом. Смотрите, и ливень. Есть такой интересный дождь, называется ситничек, от слова сито. Он мелкий, как будто его через сито просеивают, да, ребята? Ну, вот немножко здесь можно видеть. А есть еще косохлёст, который произошел от двух слов. Косой и хлещет, да, и хлещет. Вот он, видите, под наклоном такие капли получаются, поэтому он и косой. Так, посмотрите, вот на схемке очень хорошо видно, что ливень у нас льет как из ведра сверху вниз. Ситничек, как будто его просеивают через сито, да, ребята? А косохлёст, он льет у нас наискосок, да, свои капли. Замечательно, хорошо. Иногда, ребята, случается, что в природе происходит такое явление, которое называется как? Посмотрите, что это? Это град. Такие огромные капли, да, ребята? Посмотрите, они могут достигать вот такого огромного размера. Целое куриное яйцо. Да? Летом бывает слепой дождик, в хорошую ясную погоду, который очень быстро проходит. Осенью осенний моросящий дождь, который на нас наводит грусть, тоску, да, ребята? Вот столько много разных дождей. Итак, скажите, пожалуйста, ответили мы с вами на главный наш вопрос, нашей темы, на первую часть вопроса, почему идет дождь? Ответили? Ответили, хорошо. Скажите, а для чего в нашей природе дождь? Могли бы мы без него обойтись? Девчонки, могли бы мы обойтись? Ну, а что он, какую пользу нам приносит? Давайте подумаем. Он воду дает растениям. Молодец, конечно. Иначе на нашей бы земле было что, Полина? Засуха. Засуха, конечно. Наши люди бы умерли. Да, ну конечно бы мы даже и не жили. Хорошо, ребятки, вы молодцы. Итак, так как мы ответили с вами на одну часть вопроса нашей темы, мы идем куда? Во вторую часть. И о чем мы сейчас будем говорить с вами? О ветре будем говорить. Абсолютно верно. Ну, отгадайте, пожалуйста, загадку. Бежал по тропке луговой, кивали маки головой. Бежал по речке луговой, и речка сделалась рябой. Полина сегодня активно очень работает, но я хочу послушать и других детей. Полина умница. Семен, как ты? Это ветер. Ну, конечно же, это ветер. Ребят, ну а как мы с вами можем получить ветер? Посмотрите, вот в классе сейчас так душно, хочется ветра. Так, хочется ветра. Девчонки, как мы можем ветер получить? Пожалуйста, Полина. Надо подвигаться и получится ветер. Или просто помахай руками. Машем руками, давайте немножко проветримся. Вот мы с вами помахали. А давайте-ка вспомним физминутку. Давайте еще отдохнем. Я вижу, вы подустали. Давайте ветра нагоним нам в класс. Давайте. Отлично, Даша, давай, раз ты знаешь. Ветер дует нам в лицо. 3, 4. Ветер дует нам в лицо, закачалось деревцо. Ветерок все тише, тише, деревцо все выше, выше. Молодцы, нагнали ветер, немножко так разбились и сошлись. Спасибо. Итак, ну, значит, смотрите, ребята, когда мы махали с вами руками, то что происходило с Мы воздухом? ветер сделали. Да. Происходило движение воздуха, да? И от этого получился у нас что, ветер? Скажите, а в природе что необходимо для того, чтобы происходило движение воздуха? Мы сейчас руками помахали, воздух стал двигаться, да? Так, как вы думаете, в природе мы так ветра вообще-то не видим, да, с вами? Ну, вот по деревьям мы можем определить, что, да?
качаются они, значит ветер. Как вы думаете, что необходимо? Это сложный вопрос. И на него сразу так не ответишь. Но, может быть, кто-то догадается, пожалуйста. Растения делают ветер. Растения ты считаешь? А как это они интересно делают? Ну-ка расскажи, это интересно. Они влагу выдают из листьев. Влагу выдают, да? Так, интересная версия. Так, очень даже. Надо ее изучить. Так, ребят, ну что, давайте отвечать. Я вам помогу ответить на этот вопрос. Для этого предлагаю посмотреть видео. Коротенький фрагмент, но его надо слушать внимательно. И тогда вы, ребятки, поймете, о чем идет речь. Здесь оно у меня пойдет. Мы помахали руками и заставили воздух двигаться. А движущийся воздух – это и есть ветер. В природе веснушка. Никто руками, конечно, не машет. Здесь ветер появляется совсем по другой причине. По какой причине? Тут все дело в солнце. Так вот, когда выходит солнышко, воздух тоже становится теплым и летит вверх. И поэтому он тоже поднимается вверх? Конечно, ведь все легкое всегда стремится в высоту. Когда теплый легкий воздух поднимется вверх, на его место прилетит тяжелый холодный. А если воздух двигается, значит появляется ветер. А потом теплый воздух вверху остынет и спустится вниз. А тот, что был внизу, поднимется в небо. Так это же опять круговорот. Круговорот воздуха в природе. Можно сказать это. Ребят, вот маленький фрагмент, но кто внимательно смотрел, я думаю, скажет, в чем же все дело? Как и в первом. Вот, какие вы молодцы, вы самое важное, правильно, все дело опять в том же самом солнышке, да? Ведь нам нужно солнышко, когда дождь идет, да? Без него никак не получится тучка, правда? Если дождь и солнце смешать, тогда получится радуга. Абсолютно верно, ребят. Но мы говорим сейчас о ветре. Давайте еще раз попробуем сказать. Вот вы все правильно определили, что дело все в солнышке, да? Почему? Объясните еще разочек. Машенька, слушай внимательно меня. Так, Ева, пожалуйста. Воздух крутится вокруг, и воздух внизу двигается, он наверх летит и превращается в теплый, а потом вниз превращается в холодный. А дело вот в чем. Солнышко, как всегда, у нас что делает? Нагревает землю. Значит, внизу у нас какой воздух находится? Теплый, а вверху холодный. Правильно. Вот теплый поднимается вверх, меняется местами с холодным воздухом, а холодный куда пошел? Вниз. Вниз, да. А они крутятся, и получается ветер. Даша, ты, наверное, будущий учитель. Ты умница сегодня. Молодец. Правильно. Холодный и теплый воздух меняются местами, ребята, и происходит как бы круговорот чего? Ветров, воздуха в природе. И таким образом вот это движение является чем? Ветром. Ветром. Ну, хорошо. Я надеюсь, вы поняли, в чем дело у нас тут все. Ребята, ну а теперь я предложу вам такое задание. Подумайте все про себя, какой бывает ветер. Так, какой он бывает? Так, ну, Олеся, нет, теплый бывает. Иван. Сильный, еще какой? Слабый бывает. Грибной ветер? Ну, дождик бывает грибной, да? Да. Так, еще какой? Холодный. Холодный. В общем, вы знаете, какой бывает ветер, по-видимому. Южный бывает, ребят. Сейчас мы сделаем с вами еще северный ветер, умнички. Смотрите, я положу каждому на парту вот такие задания. Вы возьмете ручки в руки и подчеркнете те слова, которые подходят к описанию ветра. То есть какой может быть ветер? Хорошо? Работаем в парах, уважаем друг друга, да? Советуемся, не обижаем. Работаем. Подчеркнули слова, которыми можно описать ветер. Совещайтесь, ребята, друг с дружкой. Может быть, там споры какие-то возникнут. Так, поднимаем руки. Нет, подчеркнуть, можно отвести. Подчеркните те слова, которыми можно описать ветер.
знаю. Это теперь вы уже совещаетесь. Умницы, молодцы. Хорошо работает вторая пара. По очереди решили работать, да? Полина с Дашей. Мальчишки готовы, да? Так, ребятки, одна пара готова, вторая, третья. Быстренько заполняем, да? Так, умницы, умницы. Так, молодцы. Вы просто сегодня молодцы. Так, опустите руки. Так, ну что, давайте посмотрим, что у нас получилось. Я вижу, что все справились. Давайте хотя бы по одному слову будем говорить, какие слова по очереди вы подчеркнули. Так, Глеб, ты сильный подчеркнул. Ирина, холодный. Так, Кристина, сырой бывает ветер. Виолетта, слабый. Семен, теплый. Так, еще. Даша. Порывистый ветер. Закончили слова? Широкий ветер бывает. А может, бывает, да? Кто как понимает, да? Молодцы, ребята. Дети, если вы замечательно, вам хорошо поработали в паре, если вы все слова правильно подчеркнули, раскрасьте тот смайлик, который подходит для вашей работы. Как вы довольны своей работой? Оцените, пожалуйста. Так, ребятки, все. Ребяточки, посмотрите, пожалуйста, на меня. Вам нравится даже больше раскрашивать, правда, чем задание выполнять, я вижу. Вы с удовольствием раскрашиваете. Ребят, посмотрите, пожалуйста, на меня. У нас осталось немного времени, я бы хотела еще вам кое-что интересное рассказать. Давайте. Так. Посмотрите, пожалуйста, на слайдик. Ребята, ветры бывают разные. Мы только что это выяснили, да? Они бывают легкие, теплые, приносящие освежающую прохладу. Бывают сильные и грозные, которые приносят очень много разрушений. Посмотрите, ребята, какие бывают. Это, наверное, какой ветер? Сильный или слабый? Я думаю, что сильный. А вот это что за ветер? Это ураган, наверное. Правда, ребята? Очень страшный ветер. Посмотрите, ребята, ветер бывает разный. Бывает такая погода, когда ветра совсем не слышно, его не чувствуешь. Это безветрие. Посмотрите, самый первый рисунок. Бывает слабенький ветер. Можно это определить по еле качающимся деревьям, да? Бывает умеренный ветер, который уже чувствуется, да, дети? Сильный ветер еще лучше чувствуется. И ураган, который приносит что людям, ураганы? Разрушение. Злость, конечно. Беду людям приносит, конечно же. Итак, скажите, пожалуйста, вот сейчас вы сказали о том, что ветер может приносить что-то плохое, да, для человека. Беду настоящую. Но иногда же ветер приносит и пользу. В чем его польза заключается? Кто мне скажет? Иногда летом он холодок дает. Конечно, как же без этого? Мы бы от жары, наверное, уже все. Неизвестно, что бы с нами было, правда? Да, Вань, что еще? Ветер поливает? Нет. Ну, немножечко не так. Давай. Подумай, хорошо, как сформулировать правильно, да? Подумай. Так, Ваня. Зимой дает ветер тепло чуть-чуть. Так, тепло или холод дает ветер? А еще что? Так, ой, извините. Это вентилятор. Это какой у нас ветер, кстати говоря? Давайте, раз уже я показала. А ох, как все вы знаете, я не знаю. Что у вас не спроси, что это искусственный ветер, вы знаете. Молодцы. Действительно, ребята, это искусственный ветер, который создает вентилятор. Итак, ребята, все-таки мне не ответили на вопрос, какую же пользу приносит ветер. Есть такие механизмы, которые приводят в движение ветер? Да. Есть мельницы, например, да? Ветряные мельницы еще. А ветряные мельницы нам дают муку, чтобы мы Ну, хлеб... конечно. А семена рассеивают, молодец, Дашенька. А семена рассеивают по земле, чтобы у нас растений много красивых. Да. Что это делает? Ветер. Это делает ветер. Ребята, скажите, пожалуйста, ответили мы с вами на вопрос?
Замечательно. Скажите, пожалуйста, какая работа на уроке вам сегодня больше всего понравилась? Это сколько мы с тобой делаем? Выполнять задания. Ну и разукрашивать. Я уже чувствую, что вы художники все. Хорошо. Скажите, пожалуйста, а еще, Даша, Нам все даже вам все это 100%, вы молодцы у меня, девочки. Хорошо. Ребята, а вы поняли, почему идет дождь и дует ветер? Что в основе всего лежит? Что же лежит в основе всего? Все вместе. Солнце! Ну, конечно же, солнце. Ребят, сейчас мы с вами, у вас на партах лежат маленькие капельки дождя. Ну, как мы уже говорили сегодня о ветре и о солнце, я хочу все-таки узнать, с каким настроением вы уходите и с каким багажом знаний. Если вы считаете, что вы ответили на все вопросы, которые мы вначале запланировали, все задачи, которые мы поставили, да, перед вами, перед самими собой, выполнили их, значит, пожалуйста, капельки свои разместите под силой. А если вам что-то не понравилось, Татьяна Александровна что-то вам там не договорила, или не спросила вас, или вам что-то вам там не то, ну, сюда, пожалуйста. Только по-честному, ребята. Да? Вот, молодец. Замечательно. Что же я не так сделала? Мне приятно, что вот у вас такие ответы. Мне очень приятно, мне есть над чем поработать, ребята. Но от вас я хочу сказать спасибо классному руководителю вашему. Вы, мое впечатление, вы просто удивительные дети. Вот это слово, которое вас характеризует, просто удивительно. Мне настолько было приятно с вами работать. Ну, я даже не знаю, правда. Вы на все вопросы отвечали, все знали. Спасибо большое. До свидания.